Ребенок храпит, что делать? Детский храп – это не норма. Он может указывать на серьезные проблемы со здоровьем. Но иногда он возникает просто из-за простуды или из-за неудобного положения во сне. Я Егорова Елена Юрьевна, отоларинголог, сурдолог медицинских центров группы компании Вирилис. Причины храпа – гипертрофия аденоидов, разрастание лимфоидной ткани в носоглотке препятствует дыханию, аллергический или хронический ринит, отечная или утолщенная слизистая затрудняет дыхание, искривление носовой перегородки, врожденное или приобретенное в результате травмы, а также ожирение. Но с этой проблемой нужно обращаться к эндокринологу. Чем опасен храп во сне? Кислородное голодание, ухудшение памяти, внимания, успеваемости, гиперактивность, нарушение роста. Гормон роста вырабатывается во сне, а храп нарушает глубокие фазы сна. Риски развития сердечно-сосудистых проблем, гипертонии, хронических заболеваний, таких как сахарный диабет, эпилепсия, развитие формирования аденоидного типа лица, нарушение правильных пропорций лица. Но самая большая опасность – это храп с апноэ. Короткие остановки дыхания во сне опасны для мозга и сердца, увеличивают риск внезапной смерти во сне, как у взрослых, так и у детей. Если вы заметили апноэ, немедленно обратитесь к врачу. Также поводом для обращения является длительный храп, сопровождающийся затруднением дыхания. Ребенок спит и ходит с открытым ртом. Сон не приносит бодрости. Ребенок трудно просыпается, вялый, плохо играет и учится. Для диагностики причин храпа врач-отоларинголог проводит осмотр лор-органов и эндоскопию. Эндоскопы бывают жесткие и гибкие. Гибкий фиброэндоскоп для детей подходит больше. Нет риска травматизации, даже если ребенок ведет себя беспокойно. Нет болевых ощущений. Провести фиброэндоскопию возможно даже у самых маленьких детей. Более старшие детки, как правило, с интересом смотрят на экран, где видно, какой нос внутри. Храп у ребенка – это не норма. Это сигнал о возможных проблемах. И игнорирование его может привести к серьезным последствиям. Поэтому важно вовремя обратиться к специалисту.